Я вышла с магазина, подъехала несколько остановок до парка Заходнего. Вот гуляем с малышом, поскольку погода отличная. Вот. Дети идут на вычечку, какая-то школа. Вычечка — это выезды, путешествия могут быть. В хорошую погоду очень часто организовываются здесь в школах какие-то выезды. Начинается это весной больше, хотя зимой они тоже ездят. Зимой здесь нету так, как, например, у нас в Украине. Холодно и снежно. Есть холодно, влажно, дождь. Ну, конечно, они выезды все планируют так, чтобы попасть на более-менее погоду, либо отменяют вообще. Я люблю этот парк, здесь очень зелено. 2 остановки осталось до нашего дома, до нашей остановки. И мы прогуливаемся. Ну, это же полезно. Джейден спит. Кстати, ездила в Магнолию специально для того, чтобы забрать свои сапожки. Я купила буты. Буты — это обувь. В ЦЦЦ, магазин ЦЦЦ. Вот такой. И поносила их буквально, не знаю, месяц, даже меньше. Присяду на лавочку. И замок испортился на правом сапожке, разошелся замок. Притом как-то так резко. И мне рекомендовали сохранять чек и коробку. Говорят, что здесь можно реально пойти, не так, как у нас в стране. Я не практиковала это у нас в стране, но в то, что это можно сделать у нас в стране, я всегда как-то wątpię по-польску, сомневаюсь в том, что можно где-то справедливо обратиться. Вот, и я пошла. Это были уже вторые сапоги, с которыми я обратилась в этот магазин. У меня были качественные сапожки. Первый у меня каблук там сломался на 4-й раз, как я в них пошла. Хотя купила я их зимой. Весной. А входила в них осенью. И ничего, нормально, пришла с чеком. Мне все сделали, как новенькие, забрала. А теперь пошла тоже с фирмой Лосоцкие. Это хорошая фирма, считается, там натуральная обувь. Решила себя показать. В общем, я принесла сапожки в этот раз также. У меня приняли их. И заполнила бумаги. Там оставила свой мейл, номер телефона, данные. И мне пришел мейл. И я где-то через неделю, сегодня уже все-таки решила сюда пойти. Все время не хватает у меня времени. Я сегодня поехала, забрала их. Все отлично, все заменили мне замок, либо не знаю, что с ним сделали, но в общем выглядит отлично. Так что рекомендую вам, настаиваю на том, что тем более, когда вы покупаете не очень дешевую обувь, хотя я стараюсь покупать по акциям, я купила эти ботинки, они стоили 100 с чем-то, правее это почти 160, но я их купила за 69 злотых по акции. И вот мне их починили, они мне опять как новенькие. Сохраняйте коробки, чеки обязательно, для того, чтобы просто потом не выбросить обувь. Жалко. Ну, в общем, как-то так. А я такая транжирка, я как захожу в магазин. Я решила зайти в магазин. В детский. Вы знаете, как заходит мама в детский магазин. Все мое. У меня трое деток. А когда я вижу одежду для девочек или маленькую вот эту вот одежду на маленьких деток, то все, мне нужно брать за руку и выводить оттуда, что со мной делают мои близкие. А когда я говорю своим близким, что я иду в Магнолию, а там на первом этаже партер у них называется, это не первый этаж, у них первый этаж — это второй. Да, это как, вот для нас это такая вот удивительная вещь. Это партер называется. И на партере по-нашему, есть этот магазин «Смык». И вот когда я кому-то говорю, что я из своих близких, кто меня хорошо знает, что я иду в Магнолию, извините меня, насморк слегка, сразу говорят: только не заходи в «Смык». Потому что если я захожу в «Смык», значит, я выхожу с пакетами. С
пакетами вещей, не скажу, что ненужных, но когда есть акции, это просто грешно. Грешно не взять, не воспользоваться этими акциями и не взять эту одежду, которая все равно понадобится. Все равно понадобится. Эти маечки, эти футболочки, которые очень быстро детьми изнашиваются, вы, думаю, вы понимаете меня. Кто имеет детей, да. Вот. У моих, например, как мы приехали в Польшу, у моего сына, боже, я все в одно видео толкаю, надеюсь, оно будет интересно. Мы когда приехали в Польшу, то я заметила, что у моего малого, в смысле старшего сына, в школе постоянные дырки на коленях. Я так удивлялась, говорю: Даня, ну как умудряешься? Вас что там на колени ставят, все время наказывают или как? Говорит, что нет, не знаю, мама, не знаю. Потом замечаю у дочки то же самое. Она одевает леггинсы, лосины, и точно так же у нее дырки. Ладно, пришла в школу как-то, потому что я, редко хожу в школу, но тут как-то пришла, не знаю, что там мне нужно было, на перемену попала. Все дети сидят на полу. Все дети сидят на полу. На коленях, на попе, как угодно, все на полу. Для нас, для меня лично, это было немножко дико, поскольку в наших школах я не видела такого. Может быть, сейчас есть, я же все-таки родилась во времена динозавров, вот, и как-то так. А вот у дочки заметила, что она любит кататься на коленях. Она просто скачет, как, знаете, эти гитаристы с гитарой, и так ездит с этими коленями. Вот. Ну, вот так вот боремся с этим, потому что мои дети звезды. И вот они вот так вот убивают свою одежду. В общем, так вот. Надеюсь, я не была очень нудной. Не знаю, это видео такое намешанное. Кстати, да, хочу сказать всем спасибо. Всем, кто подписался за последние несколько дней. Я не ожидала, честно, не ожидала, что столько людей подпишется. Хоть это не было очень много, их было там человек 5, но я их не знаю. И это вдвойне приятно, что подписываются не только знакомые, родственники, а еще и абсолютно чужие люди. В общем, всем вам спасибо. Хорошего вам дня. Любите себя. Сегодня я просмотрела одно видео, в котором было сказано о том, что мы очень часто не любим себя. Нам очень часто мы недовольны собой. Мы должны себя любить. Мы должны быть довольны собой. Делайте максимально все так, чтобы вы были довольны собой. Не для кого-то, для себя любимого, для себя дорогого. Говорите себе комплименты, думайте о себе хорошо. Не делайте работу за других, не думайте о себе плохо. Найдутся люди, которые о вас подумают плохо, поверьте. Я думаю, вы знаете, мы же взрослые люди. Вот. Все, всем пока.